жизни так много суеты, и радости так мало места. Но соберем вокруг друзей, и праздник к нам придет. Новый год, Новый год. Все вместе как один зажжем сегодня свечи. Вечер, и счастье пусть в каждый дом придет. Дорогие друзья, хотел бы поздравить вас с наступающим Новым годом. Хотел бы пожелать в новом году хорошего настроения, замечательного самочувствия, всего самого-самого доброго, чтобы вы и ваши близкие были счастливы. С Новым годом! Я хочу, чтобы будущий год был добрее, несмотря на всякие кризисы. Чтобы мы с вами всегда видели и чувствовали, когда жизнь дает нам возможность проявить добро. Пропустить ли автомобилиста, выезжающего со второстепенной дороги, помочь ли человеку с мелочью в магазине, или завести собаку из приюта. И обязательно делать добрые дела в семье, в обществе, в городе. Пусть у вас все будет хорошо. 2016 год – это год обезьяны, и я хочу пожелать вам, чтобы мартышка не корчила рожи и не дразнила вас понапрасну, а чтобы ее ловкость, ее жизнелюбие помогали вам добиться всего того, чего вы захотите получить в будущем году. Ты оглянись вокруг себя, все замерло в ожидании чуда. Под шепот снега декабря куранты начали отчет. Новый год, Новый год. Все вместе как один зажжем сегодня свечи и будем праздновать всем миром Новый год. И пусть все сбудется у нас с тобою в этот вечер, и счастье пусть дом придет. Давайте все вместе поднимем бокалы и выпьем за счастье в каждой семье. Пусть правит любовь и вера с надеждой, и мир воцарится на нашей земле. А помните, как в детстве мы с нетерпением ждали этого праздника? Приходил Дед Мороз с волшебным мешком, раздавал всем подарки. Но мы выросли, а вместе с нами и выросли запросы. Осталась лишь вера. Вера в чудеса и в сказку. Пожелаю, чтобы в новом году в ваши двери постучал инкассатор и принес вам полный мешок счастья. Сейчас многие аналитики предсказывают то, что будет достаточно тяжелый год. Поэтому я всем желаю здоровья и стойкости духа для того, чтобы преодолевать все сложности. Также желаю всем, чтобы все относились друг к другу более добрее и человечнее, чтобы быть хорошими людьми. Новый год – это новое чудо. И я хочу пожелать всем зрителям верить в то, что чудеса на свете бывают. Так же, как и бывает Дед Мороз. А еще бывают хорошие люди, которые нам помогают всегда и в любой ситуации. С Новым годом вас и с новым счастьем! Все вместе как один зажжем сегодня свечи. Хочу вам пожелать в новом 2016 году хорошей погоды, чтобы лето было в меру жарким, а зима по-настоящему снежная и не слишком холодная. А еще чаще ходите в гости и навещайте своих родственников, особенно бабушек и дедушек. И тогда все у вас точно будет хорошо. Дорогие друзья, хочу вам пожелать солнечного неба над головой, позитивного настроения и удачных фотоснимков в новом году. Я хочу пожелать вам в следующем году счастья, здоровья и хороших новостей. С Новым годом! Дорогие друзья, я желаю, чтобы в течение всего 2016 года вам сопутствовала удача, искренние улыбки друзей, коллег, родных, родственников. И чтобы любовь и теплота душевного настроения всегда царила в ваших домах и согревала ваши души. Я поздравляю вас с Новым годом! Я желаю вам огромного счастья и крепкого здоровья! А также
чтобы ваша жизнь в следующем году была как сказка, как мыльные пузыри. Все вместе, как один зажжем сегодня свечи. Счастье пусть.